бляха, нифига меня здесь болтает, как тузиком. Вот я и конный брод. Привет! Скажите, я поплыл? Да, я поплыл. Я плыву. Телега от меня ничего не уплыла. Не, нормально, нормально. Все, поехали. Хоп, хоп. Хоп, таце. Езжай, езжай. Главное, чтобы колеса целыми остались. Фу-фу-фу. А вот он выход. Вот он. Ай, яшкин кошкин. Дальше поехали. Ух ты, ух ты. Ух ты, ай, блядь. Ух ты. Ну все, выехали на дорогу. Фу. Сейчас будем второй брод форсировать. Да, бочком идет кабанчик. Ну ничего, потихонечку выгребаем. Перешли.
Октябрь месяц. Бляха. 5 октября. Ага. Ну вот. Вовка сидит на двигателе. Двигатель у нас теперь... Вовка в качестве двигателя веслами херачит. Вот так, сломали вчера транец на лодке. Что дальнее путешествие у нас отменяется, будем ходить ближним. Пойдем проверять, что здесь есть. Вот Володя догнал. Володя как путний идет с кейсом на рыбалку. Наверное, туда хочет рыбу складывать. У него там разные отдельчики в кейсах. Под большую рыбу, под маленькую рыбу. Впереди вон жидойская труба. Шира какая сильная. Володя тащит рыбку. Вон она. Молодец, Вовка. Меня обловил сегодня вообще по полной программе. Ага. Такая бычечка у нас. Вышла рыбки.